проснулись на рассвете, раньше всех детей на свете. И когда мы уходили, никого не разбудили. Пусть отдыхают, пусть отдыхают. Мы идем не для гуляния и не просто для вождения. Мы идем для собирания именинки для варенья. Отличное местечко. Собирай здесь, а мы с Павликом найдем себе другую полянку. Отличное местечко. А где же ягодки? Там нет никаких ягодок, там одни только листики. А под листики ты заглядывала? Под листики не заглядывала. А ты загляни. Ягодки. Вот видишь. Смотри, как мы с Петей делаем. Одну ягодку беру, на другую смотрю, третью примечаю, а четвертая мерещится. Понятно? Понятно, понятно. Я сейчас быстро наберу. Одну ягодку беру, на другую смотрю. На другую смотрю, третью примечаю, а четвертая мерещится, мерещится. Одну ягодку беру. Ой, ужасно устала. Совсем мало. Ну, так собирать мне совсем не нравится. Ой. Здравствуй, девочка. Здравствуйте, дяденька. Я не дяденька, а дедушка. Я старик-боровик, коренной лесовик, главный начальник над всеми грибами и ягодами. Да. Почему ты плачешь? Кто тебя обидел? Ягоды обидели. Под листиками прячутся, совсем их не видно. Ах так. Сейчас. Дудочка, играй. Летает! Летает! Дудочка, перестань. Дедушка, дедушка, подари мне эту дудочку. Подарить не могу. Давай меняться. Меняться? А на что? Я тебе дудочку, а ты мне кувшинчик. Хорошо. Играй, дудочка. Быстрее, дудочка, быстрее. Назад мой кувшинчик. Мне ягоды собирать некуда. Хорошо. Только ты отдай мне дудочку. На. Ой, ой, ой. Так, так. Дедушка, дай дудочку. Играй, дудочка.
такая хитрая девочка. Обойдешься без дудочки, одним кувшинчиком. Не обойдусь, не обойдусь. А как же другие люди обходятся? Другие люди к самой земле нагибаются. Под листики сбоку заглядывают. А мне так собирать совсем не нравится. Нагибайся да нагибайся. Ах, вот как? Оказывается, ты просто лентяйка. Здесь на полянке хватит ягод, чтоб навалить варенье на год. В моем лесу таких полянок на 240 тысяч банок. Но без труда и без терпения, но без терпения и труда тут и на блюдечко варенья не хватит ягод никогда. Да. Да. Дедушка. Дедушка, покажи. Лентяйка. Разве я лентяйка? На тебя старичок осерчал? И действительно, так не годится. На тебя старичок накричал, и действительно, надо трудиться. Ты кругом посмотри-ка внимательно. Все работают очень старательно. Да нет, я пчелки. Без труда и без заботы не наполнишь медом соты. Без заботы, без труда не собьешь себе. Постой еще маленечко, маленечко постой. Идти недалеко тебе, да и нести легко тебе. Кувшинчик-то пустой. Вот и неправда. Я полный наберу, да еще с горкой. Одну ягодку беру, на другую смотрю, здесь и помечаю, а четвертая блещется. Так-так, так-так. Ничего, Петечка, мне кувшинчик помогал. Земляничное варенье будет к чаю в воскресенье.